Между Кремлем и главой Чечни Рамзаном Кадыровым появилась напряженность, а все из-за попытки Рамзана передать власть своему сыну 17-летнему Адаму Кадырову. Об этом пишут важные истории ВЧК ОГПУ. По данным каналов, Рамзан Кадыров разрабатывает план, который бы позволил вывести семью и имущество в одну из ближневосточных стран. По словам одного из собеседников ВЧК ОГПУ, лично видевшего Кадырова на прошлой неделе, состояние его здоровья вызывает серьезные опасения. Источник утверждает, что глава Чечни в скором времени не сможет исполнять свои обязанности даже частично. Как утверждается в ходе неформальной беседы с президентом Владимиром Путиным, а она якобы состоялась в августе 2024 года, Кадыров высказал пожелание, чтобы его сын стал следующим главой республики. В ответ он получил отказ. После этого, по информации источников, чеченский лидер начал вести закрытые переговоры с руководством Катара. За месяц до встречи с Путиным он принимал у себя посла этой страны, а сейчас, как утверждается, двое его ближайших соратников находятся в Катаре. За последний месяц 17-летний Адам Кадыров стал куратором МВД Чеченской Республики, получил несколько государственных наград, а также нагрудный знак ОМОН Ахмат Грозный и удостоверение члена Арабского арбитражного суда. Особое внимание к фигуре Кадырова-младшего возникло после того, как в 2023 году он попал в центр скандала, избив в СИЗО Грозного обвиняемого в сожжении Корана Никиту Журавеля. Этот инцидент стал отправной точкой для серии награждений. Кроме того, с 15 лет Адам Кадыров возглавляет службу безопасности своего отца, а в 2023 году был назначен куратором созданного в Чечне батальона Минобороны России. Он также курирует батальон имени шейха Мансура и Российский университет спецназа в Гудермесе, где проходят подготовку так называемые добровольцы для войны против Украины. Вооруженные силы Украины ликвидировали высокопоставленного представителя чеченского спецназа Ахмат с позывным «Амур». Об этом написал в своем телеграм-канале командир подразделения Ахмат Аптиалаудинов. Силы обороны уничтожили командира отряда БПЛА. Подробности ликвидации оккупанта неизвестны. Ранее Главное управление разведки Украины сообщило об уничтожении броневика с кадыровцами. 3 апреля в Мелитополе Запорожской области был подорван бронированный автомобиль «Тигр», в результате чего ликвидированы сразу 5 оккупантов. По данным ГУР, внутри бронемашины находился вражеский экипаж и десант оккупационного подразделения «Ахмат-Восток». Отметим, около 2 недель назад командир спецназа Ахмат Аптиалаудинов рассказал об очередном военном преступлении оккупантов в интервью пропагандистскому агентству ТАСС. По его словам, во время подземной операции в Судже Курской области российские войска использовали синюю изоленту, которую используют ВСУ. Это запрещенная техника, которая является актом вероломства, военного преступления согласно Женевской конвенции. Глава Чечни Рамзан Кадыров продолжает назначать членов своей семьи на руководящие должности. На днях стало известно, что его сын, 17-летний Адам Кадыров, занял должность куратора МВД по Чечне. Об этом 29 марта заявила пресс-служба ведомства. В сообщении чеченского МВД отмечается: по поручению главы Чеченской Республики, Героя России Рамзана Ахматовича Кадырова, куратором Министерства внутренних дел по Чеченской Республике назначен Адам Рамзанович Кадыров. На новой должности Адам Кадыров уже назначил нового главу оперативно-розыскной части собственной безопасности МВД Чечни, а также наградил 8 полицейских медалями Герой Чеченской Республики. Назначать своих родственников на руководящие должности для главы Чечни не впервые. К примеру, в мае прошлого года его старший сын, 18-летний Ахмат Кадыров, стал министром по физической культуре и спорту Чечни. Еще один сын, Али Кадыров, занимает должность президента Федерации бокса республики и генерального директора бойцовского клуба «Ахмат». Это связано с тем, что Рамзан Кадыров готовит себе преемников. По данным СМИ, чеченский глава тяжело болен. Он имеет серьезные проблемы с почками и поджелудочной железой. Ранее издание «Важная история» писало о том, что Кадыров вступил в конфликт с российским диктатором Владимиром Путиным. Сообщалось, что разлад произошел из-за того, что Кадыров самостоятельно вступил в переговоры с представителями ближневосточных мусульманских монархий. С ними он говорил относительно безопасности членов своей семьи и будущего своих активов.